Слава Ісусу Христу! Слава. Добрий ранок, друзі, всі, хто нас бачить, брати сестри. Як ви бачите, Сергій Олексійович поруч зі мною, це пастор церкви. Ілля Петрович зараз в від'їзді. Ми його благословляємо, його в дорозі. І Бог ложи мені на серце прочитати вам 111 й псалом в російській Біблії. Тут буде. Український, мабуть, 100... 112, так. Да. І от мені подобалось дуже давно ще це слово, 105 й вірш. Твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом для моїй стежці. На моїй стежці. І сотий вірш. Коли дотримуюсь твоїх заповідей, я стаю мудрішим від старших. От поруч Сміло. за мною мудрий, старший чоловік, а є мудріші. Біблія говорить, що якщо слово твоє Боже буде світильником для твоєї ноги, і якщо ти будеш дотримуватись Божих заповідей, то ти можеш стати мудрішим від старших. Як а, є така правда. поговорка, що. Мудрість приходить зі старістю, але інколи старість приходить одна. Але це не про Сергія Олексійовича. Він мудрий і старий, не старий <ріст> да. давній, давній. давній і мудрий. Тому ми помолимося, щоб Бог благословив цей день, щоб Бог зберіг вас, зберіг нас. І дав нам мудре серце дотримуватись Божих заповідей. Дорогий. Дорогий Боже, вдячний Тобі, Господи, за твою любов і милосердя. Дякуємо Тобі, Господи, за цей новий день, який ти нам даєш. Ми вдячні Тобі за Твою охорону, Твій захист, Боже, за все, що ти робиш в нашому житті. Ми провозносимо і величаємо ім'я Твоє, Боже. Ти Бог наш, ти життя наше, ти спасіння наше, Боже, тільки в тобі наша надія. Тобі, Господи, ми покладаємо, Боже. Може всю надію на тебе да, і тобі довіряємо наше життя в ім'я Ісуса Христа. Да. Амінь. Сергій Олексійович, от я дав таке направлення. Да. Чудове направлення, слава Богу. Що у вас на серці? Що, що ви можете додавати? Що додати? Добавити, до слова Божого може додавати тільки Слово Божє. Так вот, 150-й, самый последний псалом. «Хвалите Бога во святыне Его, хвалите Его на твердыне Его, на тверде силы Его, хвалите Его по могуществу Его, хвалите Его по множеству величия Его». Это хвалебный псалом, так что Бог, божая, чтобы мы во всех обстоятельствах. За хорошее благодарить очень легко, очень понятно, все хорошо, деньги есть, житло есть, машина есть, все, все есть, то, что необходимо. Да? А Бог хочет, чтобы мы во всех обстоятельствах научились хвалить Его. <как>, как сегодня я уже говорил, что Давид с пещеры возвал. Находясь в пещере, он прятался от Саула, и он с пещеры возвал и говорит, услышь мою молитву. И Бог услышал, Бог хранил его на протяжении 10 лет, пока Он... Саул гонялся за ним, так что пусть Бог благословит, и дальше он его хранил, -то. так что и нас он хранит, я, я благодарен Богу, что у э, меня житло целое, я целый, да, машину трошки э, да, но мы живи, слава Иисусу Христу, это Бог. милость Божья, так что его охрана, его защита всегда и везде. А мудрость ⁇ это серьезная вещь, она и с возрастом приходит, но если э, в молодом возрасте обращаются к Господу, то они становятся мудрее старцев, которые без Бога. Mm. Мудрее это. Так что это, это Слово Божье, это Правда. Мы можем там фантазировать, что да, вот я там седой уже, я мудрый. Не, я знаю, что Александр Васильевич мудрейший, маля Так что, слава Богу, это у меня и Я ему часто звоню, задаю теологичные питания. Да, так что, ну, это такая жизнь. Так что, слава Богу, что он с детства верующий. Это милость Божья. Слава Иисусу. Просто милость Божья. Да, я скажу, что я жалкую, что я с детства неверующий. что, батьки неверующие... Друзья окружали верующие, Хотя Александр Матвеевич был из верующей семьи, отец был пастором. И мы с ним ну, где-то по, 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 где под 40 лет знакомы. И он ни разу не сказал мне об Иисусе Христе. Ни разу. А это что я буду говорить, если я сам грешу? Что я буду говорить тебе? Ну, тебе говорю, ну, спасибо, это самое. может быть, я хоть трохи раньше это самое навернулся. Но благодарю Богу, что он стучал очень много раз в мое сердце и достучался. Потому что я говорил, повезло, повезло. Взрывы mm -hmm. на пожарах, током било, проваливался. Да, Игорь, повезло, повезло, да, повезло. Но я, я знаю, что это сегодня это не повезло, это Господь совершил свою работу и сохранил меня для того, чтобы сегодня я служил, сегодня я благовествовал, распространял Евангелие и соблюдал Его волю или исполнял Его волю. Аминь. Так что как вот, я, вот. я по Божанне хочет, я сказала, чтобы мы были свитками, чтобы не молчали, не грешили. Друзі, побажання, це те, це, це, це що Бог колись мені відкрив вже давно, да? що слово Боже на, на першому місці. А якщо слово Боже на першому місці, Бог на першому місці, а все остальне воно приложиться. Те, що ми поставили Бога на перше місце. Якщо ми поставимо бізнес на перше місце, роботу. Да чтоб не было, там на первое место ставим, mm -hmm. а Бог уже друге, третье место, там где-то сзади, то, то, что было на первом месте, оно рухнет. Так что Бог на первом месте во, во, во всех наших ситуациях, во всех обстоятельствах, Бога став на первое место. Робота Дух Святой, поможи, Господи, благослови, ты, ты иди впереди меня и давай мне людей, которым я буду благовествовать. И смотришь, что э, как-то получается. Как-то у меня было там давно-давно э, там несколько гривен, и попрошайкам э, не хочется давать. Я говорю, господи, дай мне человека, которому я мог бы дать. И вот я, я, я иду там, я еще мы в центре жили, я иду там через дворы, и бабулечка с сумкой идет, и Дух такой говорит, это тот человек. И, и я пожертвовала эти копейки, помог по, по, сумку нести. Вы видели, какая-то бабуля была счастливая. Это просто, ну, не писать, это счастье. Ой, спасибо, ну, столько благодарности было. Mm -hmm. Да, а, а, бывало такое, что идешь по прошайке, сидят, и берешь там булочку. Раз, и эта булочка вслед за тобой летит. Ну, к сожалению, бывает и такое, Но ну, сидят по прошайке, они для, для какой-то цели там просят деньги, а булочки им не нужны. Так, так, что распространяйте Слово Божье, молитва, церковь, и, естественно, что то, что написано в Библии, идите по всему народу, проповедуйте все Евангелие, все твари, то есть, ну, всем, всем людям, mm -hmm. да -да, и тогда тогда придет конец, и, и это будет воля Божья, потому что Иисус э, сказал, что да, и другим городам я должен благовествовать. Когда его оставляли там в селении, чтобы он никуда не шел, нам тут хорошо с тобой, все классно, нет, и другим городам я должен проповедовать. Так что и мы должны проповедовать э, тем, тем людям, которые попадаются у нас на пути и молиться о том, чтобы Бог Бог давал слово для них. Потому что наше человеческое слово, оно может не сработать, но когда мы говорим с Божье Слово, оно всегда работает. Угу. Так что побожание, чтобы вы все, все, мы шли и распространяли, завоевывали территории для Иисуса Христа. Добрый. И куда ступят наши стопы, да, то земля будет для Иисуса. Помолиться да. за це. О, Владыка Божий, мы преклоняясь перед Тобой, благословляем величаем Твое святое имя. Благодарны Тебе за Твою благодать и милость. Благодарны, Господи, что Ты пришел в нашу жизнь, в мою я личную жизнь, Тебе, Господи. Боже. Ты нашел меня в этом развращенном мире, Господи. Ты спас, оправдал, Боже. Ты мне дал мне другое сердце, Господи, не каменное, Боже. Ты с каменного сделал платяное, Господи. И я благодарен, Господи, что Ты э, даешь мне силы, Боже, трудиться на ниве Твоей, Господи. Даешь слово, Господи, для тех людей, которые я благовествую, Господи. Благодарю Тебя, Господи, что Ты исцеляешь людей, Боже, помолиться. Господи. Это Ты делаешь, Господи, это не мои заслуги, Боже. И я прошу, Господи, за каждого, кто сейчас будет смо смотрит и будет смотреть, Боже, я прошу, Дух Святой, прикосни своими. Аллилуйя, Христа. Боже. Дай, Господи, эту Благо, жажду, Господи, Иисус. жажду богоискания, жажду, Господи, исполнения воли Твоей, Господи. Благослови, Боже, чтобы было Твое устройство, чтобы Боже. Твой мир, Господи, был в наших сердцах, Боже, чтобы этот мир мы распространяли, Господи, чтобы мир был в Украине, Господи, чтобы имя Твое славилось, Господи, чтобы Украина стала христианской благословенной страной, это зависит Аминь, от нас, Боже. Боже, как мы будем трудиться, как мы будем распространять, Господи. Потому что Ты желаешь, чтобы вся эта планета Земля, которую Ты сотворил для Себя, она принадлежала Тебе, Господи. А дела дьявола мы разрушаем именем Господа Иисуса Христа. И провозглашаем Твою победу во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 Давайте поднимем руки до Бога скажем чудовую молитву. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца та Святого Духа Хай буде с нами. Аминь.